Никогда не делал так ремонт ванны, запоминай. Высота раковины 80-90 сантиметров. Зеркало мы располагаем ровно по центру раковины. По высоте мы берем от пола 105 сантиметров. Это у нас будет центр зеркала. Сушилку располагаем мы в любом месте на высоте 140 сантиметров. Обязательно ставим розетку рабочую возле раковины на высоте 100 сантиметров. И обязательно ставим розетку именно за стиральной машиной на высоте 15-40 сантиметров. Смеситель для душа мы ставим на высоте 20 сантиметров от начала ванны. Обязательно проверяем высоту самого душа, чтобы человек мог туда влезть.